Я в своих заметках иногда пишу о тебе белым шрифтом на черном фоне. А ты спросишь, зачем это мне? Я отвечу, могу позволить. Я могу позволить думать о тебе без каких-то красок. Я могу о тебе писать, настоящим без сотни масок. Я могу о тебе говорить, пусть наедине и со шкафом, но ты знаешь, уже не болит. Нет, эта боль не ушла все разом. Но ты знаешь, мне как-то проще. Я пишу о твоих глазах. И ты знаешь, никто же не спросит, сколько правды в моих словах. И ты знаешь, я помню голос. Жаль, в заметки его не вставить. Помню, вечно с тобой боролась, все пыталась тебя исправить. Но руки твои, мои, вроде как единое целое. Помню муки. Костер горит. Мы сжигаем нашу вселенную. Ну, а ты-то? Ты что-нибудь помнишь? Хотя, впрочем, не так уж важно. Я в заметках пишу. Всего лишь. Это вроде не так и страшно. Begging you, dear, love me like you do.